Витаю вас! Я Светлана, и сад находится в Украине, Киевская область. Сегодня я расскажу вам про самый частый вопрос, который вы задаете. Самая красивая туя. Туя, пирамидалис ауреа. Я на этот вопрос уже отвечала в каком-то из видео. Маленькое отступление делала. Но вопросы поступают, поэтому... Решила сделать отдельное видео. Расскажу про эту тую. Покажу, какие они маленькие были посажены по сравнению со мной. Вы посмотрите, какая она сейчас за три года выросла. Этот четвертый сезон уже у нас заканчивается в саду за три с половиной года. И расскажу, как можно по названиям растений определить, какие это. В питомниках, допустим, ауреа Пирамидалис, Нано, тортуоза ну, это такое для общего знания. А вообще, на сегодня видео про хвойные. Кстати, еще вопрос был: расскажите про все свои хвойные в саду. Было небольшое видео весной, как хвойные выглядят. Можно посмотреть, там молодые приросты, не все хвойные, но я показывала. Осенью сделаю тоже по вашим просьбам. Будем смотреть мои хвойные, пройдем по каждому растению. Скажу, какими я их покупала, какие они выросли, как и что. Ну а сегодня про вот этих красоток. Их у меня три. И еще маленький сюрприз в конце. Я вам покажу. Я купила еще одну маленькую. Будем с вами за ней наблюдать, как она вырастет, как быстро будет меняться. И вы сможете сделать выводы. Идемте. пирамидалис я увидела на прогулке с собакой по поселку увидела большой экземпляр метров 5 широкую красивую по улице гуляла с собакой и увидела приложение есть такое приложение определители растений определила что это такая за салатовая яркая красотка и мне написала я пирамидалис аурео или аурео нано расскажу вам, в чем у них разница. Приехала в питомник, посмотрела на малюсенький экземпляр, который мне предлагали в горшках. И сказали, осенью можете приехать с комом купить. Будет немножко побольше. Маленькая меня совершенно не впечатлила. Но, кстати, сейчас я купила маленькую, потому что я уже знаю, какая она будет. садила с комом земли вот эти три красотки по характеристикам высоту они будут более 6 метров в ширину до полтора вот смотрите за три с половиной года какая она есть ширина она у меня метр метр двадцать уже и высота два с лишним у меня рост высокий. Вот так она нарастает. Это туя шестую Б климатическую зону переносит. Растет отлично, у меня 5B. Я ее не укрываю ни от солнца, ни корневую систему, ничего. Поэтому при хорошем уходе на одну климатическую зону можно перескакивать. То есть, если она 6b, в пятой будет. Расти. Смотрите сами. Если более прохладно, там уже надо смотреть по обстоятельствам, по местности, откуда дует ветер, как у вас расположена та зона, где вы ее собираетесь посадить, и надо ли или нет укрывать ее весной от солнечных ожогов. Кстати, хочется сказать, что если вы уже со мной около года, это столько ровно я веду канал, там мы ее видели такого золотистого цвета весной и поздней осенью. От холодов она становится бронзовой. Но если разобрать ветви, она такая же ярко-салатовая. Поэтому эта туя меняет окрас а в холодное время года. Чтобы это вас не пугало весной. Если солнечные ожоги, у нее хвоя прямо сухая. Вы заметите сразу, что что-то не так. Так, что значит пирамидалис? Пирамидалис, вы видите, форма пирамиды явно выраженная, вершина. То есть свои я не формирую. Видела, некоторые придают ей форму более правильную, более округлую. Вообще у нее форма капли, каплеобразная. Снизу шире, сверху явная пирамида я решила не вмешиваться в чудеса природы и оставить ей эту форму чему очень рада ветви вееры вы видите их ближе держат структуру кроны и задают правильную геометрию если какая-то веточка где-то выбивается тогда я убираю секатором ну вот допустим это если камеру. У этой можно макушечку немножко пристричь. Туя неприхотливая. Но, во всяком случае, у меня с ней никаких хлопот. Проложен капельный полив. С капельным поливом все растения лучше растут, чем если поливать их просто из шланга или из лейки. Посаженные стуями сморакт, пирамиды, которые мы с вами Формировали, я вам показывала, как я их стригла. Расстояние около полутора метров. Ну, точно я мерить уже сейчас не буду. Что еще про эту тую могу сказать? У этой туи корневая система поверхностная, то есть совсем прямо рядом близко, крупные растения сажать не надо. У меня между ними посажен. Можжевельник gold куст, gold значит желтенький, тоже, чтобы поддержать цвет пирамидалисов. Но у можжевельников корневая система не глубокая. Один или два глубоких корня, я это знаю, пересаживала свои менжулипы. Кстати, про них расскажу, как они перенесли пересадку. Ну, еще прошло две с половиной недели судить рано прохвойные за две недели выживут они не выживут еще сказать ничего нельзя но предупреждаю лучше не пересаживайте. я в общем танцы с бубнами вокруг двух у меня 6 пересажено вокруг двух я прямо переживаю за те два большие можжевельники лучше не пересаживать сажайте прям туда сразу куда вы запланировали или маленькими. Если пересаживать годовалыми, тогда будет вам счастье. А как я сейчас каждый день бегаю их и поливаю, и брызгаю. Так, что еще про свой пирамидалис? Как я за ними ухаживаю? При посадке в посадочную яму я добавляла хвойный опад. Я вам рассказывала, хвойный компост и для гортензий, и для всех хвойных. Это самое лучшее, что может быть посадила на дно, вокруг, прямо хвойным опадом выложила яму, поставила, я с комом их покупала, поставила ком, сетки я снимала, я вообще при посадке с комом сетки снимаю. И металлическую раскусила, и с мешковины сетка, я ее тоже сняла. Хотя два растения в саду у меня есть, сетки мешковины оставляла ну, решила посмотреть, как будет. Те тоже прижились, все хорошо, но мне кажется, все-таки медленнее у них идет корневая в рост, потому что, ну, это мое мнение, не знаю, в питомниках говорят, что мешковина совершенно не мешает развитию корневой, она перегнивает за 2-3 года. Так, мешковину убрала, сетку убрала, посадила и сверху замульчировала, так же само хвойным опадом. По обработкам. Что я с ними делаю со своими хвойными? В этом году я решила больше не удобрять. Хватит они у меня уже и так растут очень быстро. хвойные в этом году стартанули и я решила под корень больше никаких удобрений для хвойных может быть раз в сезон по кроне циркон хелат железо все больше не надо это при обработке от клещей два 3 раза в начале сезона ну и потом смотрите по своему саду как я обрабатываю от клеща и туда же добавила хелат железа и циркон. Хотя, хотя нет, я даже разделяла, я просто обработку от клеща делала, санмайтом я делала и нурелом меняю препараты. И отдельно хелат железа и циркон. Я вообще-то не знаю, можно смешивать, не можно, но я решила разделить. Так вот, две-три обработки в начале сезона, прямо в мае, в июне с интервалом 2-3 недели от клеща весной и в начале весны цирконом. Больше никаких обработок, никаких подсыпаний, каких-то особых удобрений не сыпала. Потому что они растут и так сильно быстро, и не хочется мне высоту их убирать, нормировать. Пока Пусть будет такая композиция по высоте, по форме меня все устраивает. Стимулировать к росту растения и к более быстрому росту я не буду. Это прохойные. По пирамидалисам. Вообще-то, это медленно растущая, медленно растущая восточная туя. Ширину она набирает 5-7 см ежегодно. В высоту 10-12, но у меня около 25-30 даже получилось, потому что я покупала их видео маленькое из архива, показываю. Они были ну, метровые. Я покупала 80 метров, но мне достались 80 сантиметров пирамидалисы. Самые маленькие размер я взяла. смарагды покупались метровые вот эти смарагды, видно, по сравнению растут быстрее. Она и эта туя в ширину набирает медленней, и в высоту медленней. Но красота неописуемая. Вот такой ярко-салатовый цвет без всяких специальных обработок. Эта туя имеет вот такой цвет. Очень красиво смотрится как солитером, так в олейной посадке, как у меня вот тут посажены. Сзади посажены гортензии, я вам показывала, в просветах между туями будет видны большие кусты гортензий. Полярный медведь и ванила фрейс. Сейчас перейдем к той моей маленькой. Я вам покажу, как она выглядит и что из себя представляет, куда я ее посадила. И будем за ней наблюдать, смотреть, как она подрастает. И ближе покажу вам вот эти веера. При формировке обрезки, если вы все-таки решите форму кусторезом или ножницами равнять, вы вот эти плоские формы срежете, и у вас будет она набитая, плотненькая, но ну, вот такой красоты не будет. На зиму я их не связываю, а просто отряхиваю. Будем гулять с вами по саду, я покажу снег, когда нападет. У них снег прямо вот так вот скатывает, не ломает ветви, ничего с ними не происходит. Все, идемте смотреть маленькую и сравнивать. Собаки нам мешают. Ну. Так, вот эту зону я вам показывала, как я начала делать на прогулке по саду в октябре. Разберем, что же я сюда посадила, какие растения. А вот она, моя маленькая Туя Пирамидалис Ауреа. Малышка. Я ее посадила немножко на пригорок. У нее высота 55 сантиметров. Самые маленькие продавали вот такие. Но я взяла хотя бы такую внешнюю. Я вам показываю. Она, конечно, не очень презентабельная. Такая непонятная. Но я-то уже знаю, какая красивая она будет. Как сажала, я вам уже рассказала, какая будет, она мне будет э, закрывать, когда заходишь по аллее к дому. Вот этот большой желтый дом. Он мне всегда в кадр попадает и не очень нравится. Так, покажу ее ближе. Вы смотрите, а я вам вот что хотела рассказать. Хотела рассказать, что существует еще одна Аурео только нано Очень похожи И в питомнике их можно перепутать Перепутать вот почему Потому что внешне Они совершенно похожи Но нано Приставка нано Означает карликовое растение Так вот аурео нано Будет до 2,5 метров С возрастом Вершина у нее Яйцеобразная, округлая явно выраженного лидера нету. Но не профессионалу это очень сложно определить на вот таких маленьких растениях. Поэтому всегда смотрите по этикетке, ну, в надежде на то, что менеджеры питомники не напутали при черенковании и пирамидалис ауреа, и нано ауреа не перепутали. Приставка нано в этикетках означает карликовый сорт. Аурео значит золотистый, если вы в названии увидите. Аурео или gold, Это значит золотистый цвет хвои. Ой, с этой стороны они такие красивые. Сейчас покажу вам. Прямо виден. Каплеобразная форма видна. Что еще? Тартуоза. Тартуоза значит извилистая. У меня Ива Мацудана тартуоза извилистая. Это по форме кроны такие идут разделения, приставки, чтобы проще было. Ну, классификация такая идет. Так, сейчас покажу вам вот эту красотку. Надо было ракурс взять. Покажу ближе вот эту маленькую. Вот этот ракурс правда же красивый. Смотрите, какая она правильная, каплеобразная форма у нее выраженная. Если сухие веточки осенью, это просто хвойпад. Это не болезнь. Если вы обратите на это внимание, не переживайте. Эти туи очень выносливые, почти не болеют, требуют минимального ухода. Адель, нельзя, нельзя. Вот что хотела сказать про свои пирамидалисы. Очень советую это самый популярный, самый красивый вид туи. Особенно в Европе ими принято украшать скверы, парки и приусадебные участки. Создайте себе такую же красоту на участке, и вы не пожалеете. Очень красивая. А мы будем наблюдать за вон той малышкой нашей. И смотреть, как взрослеет мой сад. И медленно-медленно переходит свой пятый год четвертый сезон садовый заканчивается. Я делаю садовые работы, буду рассказывать, показывать вам. Скоро будет прогулка по саду. У нас немножко похолодало, но мы не расстраиваемся. Если даже дождик, не расстраивайтесь. Мы будем смотреть цветы, розы, гортензии. Я вам буду показывать и поднимать настроение красками. До встречи в следующем видео это роза black magic очень долго стоит срезки до встречи в следующем видео всего хорошего!